Вітаю всіх, хто нас дивиться сьогодні в нас в студії Ковальчук Ігор. Вітаю Ігор. Вітаю вас. Будемо з Ігором говорити про те, що, що беззаконня, яке привело до тієї хвороби, про яку буде Ігор говорити, і ті наслідки, які він отримав під час того, що він коли займався беззаконням, привели його до віри. Про це він сьогодні буде нам свідчити. І тому, Ігор, я прошу тебе розкажи трішки про своє минуле і як Бог тобі допоміг змінитися. Я народився в звичайній сім'ї і завжди е, принципі, на одежду, на ми не розкошували, Все було нормально, все було прекрасно. Хоча не було в моїй сім'ї, в моїй житті, Вот. Тебе мама виховувала. Е, да, випитувала мать. и у нее были тяжелые роды, и брат-близнец мой, он умер при рождении. И еще в детстве мама сказала мне, мне было, может, лет пять, сказала мне, что я Божий сын, что Бог подарил мне жизнь, и я так это запомнил на всю свою жизнь. Я помню, даже в детстве я, будучи ребенком, лет пять мне было, ходил еще во дворе, рассказывал сверстникам своим, они с меня смеялись. Вот, и... Но это позволило всю мою жизнь верить, что Бог живой, что Бог меня слышит, что Бог меня хранит и Бог меня любит. И будучи 16 лет, я хорошо учился в школе, я занимался боксом, кикбоксингом, я занимался спортом. Все нормально получалось, был далеко не глупым парнем, в общем. И в 16 лет на свой день рождения попробовал спиртные напитки в первый раз в жизни, как бы не считал это плохим, потому что It's It's было, это было новое, да, это было для меня интересно. Все это делают, вырос уже 16 лет. Как-то мама мне сказала еще. В младшем возрасте я был: что вот будет тебе 16 лет, тогда делай что хочешь. Я так эти слова запомнил. Все-таки слова наших родителей имеют власть над своими детьми. Вот. И э, по чуть-чуть так. Там выпью с кем-то, там выпью, пообщаюсь. Ничего, вроде бы ничего плохого я в этом не видел. И вот мне было 17 лет друг один мой пришел, вместе занимались с ним спортом. И он пришел ко мне и говорит, я со своей учительницей по изобразительному искусству, по рисованию, вызывали души умерших. Я говорю, а ну как это? Он говорит, видел по телевизору, там блюдечко ездит, тарелочка, пишет ответы на вопросы. Я видел, часто это показывали. Это было сколько, 14 лет назад по телевизору, много было в фильмах зарубежных. Но я в это не верил. Я говорю, да ладно, ну, не надо, что ты лучшему другу врешь. <laughs> Он говорит, ну давай хочешь попробуем, я тебе покажу. Нарисовал определенные вещи на э, листе обойной бумаги. Пришли мы ну, к одному человеку домой и начали, в общем, пробовать. Он показал все это дело, и я действительно удивился, как с духовного мира материальный предмет, вот блюдечко весом грамм 100-150, передвигается, дает ответы на твои вопросы, имеет разум. Я тогда не понимал вообще, чем мы занимаемся. Это сейчас, будущий верующим, зная то, Бога. То до то, того то, то, то ты никогда не, ни, не спиритизмом, с пиритизмом, с не явлениями? со сверхъестественным никогда. Это было первый раз в моей жизни, и я реально сам не ожидал, что это вообще может происходить. И эти существа, как я думал на то время, души умерших моих там, предков, каких-то бабушки, дедушки, какого-то известного человека, действительно имеют разум, действительно пишут, целые предложения, зная твое прошлое. И из-за того, что они знают твое прошлое, задаешь вопросы о будущем, когда они дают тебе ответ, ты действительно в это веришь. И я не знал, что вообще Писание не знал, Библии не знал, Бога не знал на то время. И в многие вещи я верил просто, и это уже в моей жизни происходило. Одно из такого, моя мама ходила по экстрасенсам, по разным родам бабкам, искала Бога тоже, в общем. И я тоже с ней захаживал, и одна из них сказала, что меня собьет машина, и я умру. Маме? Моей маме, да. Мама пришла, рассказала мне. Я говорю, мам, да не верь в это, ну вообще. Все будет нормально, какая машина. Что тебе говорю, говорили, большинство случаев не исполнялось. Но она в это очень сильно поверила, и потом, когда это произошло в моей жизни, она призналась в том, что она очень сильно этого боялась. Скажи, когда вы ви, вы ви выкликали этих Мертвих духів. Що відбувалося ще. Ну, було дійсно таке... Страх переслідував, сумнів. Що приходило? Страшно, ну, було давлення. Такое. Я зараз розумію, що это духовне демонічне демоническое давление. Тоді я цього не розумів. А ти реально розумієш це бесівська давка йде на тебе? В той час я не цього. Давка приходила позже, коли в моєму домі починали з'являтися знаки. Непонятно. Материально? Материально. То есть, допустим, стоит стенка, мебель, и сверху лак на ней, а изнутри нарисована, допустим, куриная лапа, и вот со всех четырех сторон моего дома. И это сейчас я уже знаю, что, занимаясь этими делами у себя в квартире, у себя в доме, я, сам того не понимая, посвятил свой дом, свою жизнь, свою семью сатане, действительно. И Посторонние, потусторонние шумы происходили, постоянный страх, особенно когда остаешься один дома, хоть я и был крепкий парень, молодой, сильный, занимался спортом, не боялся никого из людей вообще, но оставаясь один дома, я ощущал вот этот духовный страх, и я ничего не мог с ним поделать. Фактически ты ж не будешь махать кулаками по воздуху, ты ничего не сделаешь. То и... ты чувствовал, что в что есть? Я чувствовал, это ощущалось демоническое давление, это действительно. И... Мама моя была тоже больна раком и <laughs> прединфарктное состояние у нее было и была по телевизору такая передача "Битва экстрасенсов" и мама все время любила ее смотреть я приходил домой она плевала семечки скорченная сидела она смотрела эти передачи uh -huh. и через это еще больше и больше укреплялся тот духовный мир демонический который был в моем доме который был в моем жилье и влиял через это на всю мою семью. И на здоровье. И на здоровье. И у меня были проблемы с сердцем, хотя этого не понимал. Вот, в 16 лет, как я говорил, уже попробовал спиртные напитки. В 20 лет я поступил в институт. И э, первый раз в жизни попробовал легкие наркотики. Тоже не считал так, как бы видел, как люди это делают. И живые, и здоровые, и нормально, в общем, весело, интересно. Вот, и это меня втянуло, в общем. Своего рода. Но пришло время, мне уже было 27 лет, я понял, что все мои планы на мою жизнь они не, не сбылись. Болезни сердца. По ночам останавливалось сердце. Я говорил, что я верил в Бога, я верил, что Он меня любит. И я молился каждый день. Я молился очень наш, я знал молитву. Мама меня научила в детстве. Тут ты и всего стану выйти? Я хотел выйти, страху, душа, моя, прислідув... душа моя кричала, и действительно, душе моя было плохо, тело моему было плохо. Мне было 27 лет, я ощущал себя уже пожилым человеком внутри, хотя сверху я был молод, красив видом, да, потому что занимался спортом, но... Ты можешь сказать, что демоничные духи, нечистые, нечистая сила, э, она настолько физически на тебя впливала, что ты чувствовал, что ты уже Люди на похилого вику, то да, ты на да. был выснаженный? Это реально, у них был доступ к моему телу, к моей жизни, к моей душе. И я был связан дьяволом, хотя я этого особо не понимал, не осознавал, но внутри вся моя душа, она искала Бога, она взывала к Богу. И я всегда думал, что Бог сидит где-то там на высоте, с седой бородой, такой большой дядька, знаете, которому особо нет для нас дела вообще здесь на Земле. Сьогодні, от я дивлюся на, на, на телеканали, які пропагують спіритизм або викликання духів мертвих, або е, битва та сама екстрасенсів, і я дивлюся на це все, як багато молодих людей, е, батьків навіть сидять просто біля каналів і телеканалів, і практикують цю практику. Але коли я слухаю тебе, я зрозумів, що просто люди цим всім е, на себе накликають ще гірше біду, ніж вони мають. І ще більше з цього розводяться сім'ї, скандали. Болезни, смерти. Это просто дорога ведущая в ад. Это дорога, ведущая в вечную погибель. А що ти скажеш про тих людей, які от по телебаченню навчають, говорять про це все, зводять людей, як бы з цією нечистю? А, первая заповедь гласи: чтобы мы любили Бога всем своїм серцем, всей душой, всім своїм разумением, всей своей силой и служили Ему. Є духовной сущности, которой мы, по сути, можем служить. Или Богу, или дьяволу. Третьего не дано. Эти люди, которые пропагандируют это, учат этому, это люди, слуги дьявола. Люди, которые, как в Библии написано, Господь сказал, народ гибнет мой из-за недостатка ведения. Просто люди не знают, не читают Слово Божье, не идут в церкви, не ищут Бога, не задают правильные, нужные вопросы там, где это нужно. Легче пойти к какому-то экстрасенсу, заплатить деньги, больше ничего не делать. Не напрягаться, в общем, скажем так, не искать Бога, не верить в Него, не верить в то, что написано, а просто отдать это в чужие руки. А дьявол позаботится. Поэтому это очень серьезная проблема. И все мы умираем, в общем. Но наша душа, наш дух, оно действительно живет вечно. И наша жизнь здесь, на этой земле, она определяет, наш, наш выбор он определяет, где мы будем проводить вечность. После того, как знахарка или сказал сказала твоей маме, что ты без зибья машина, так? Да. Ты без сбила машина? Меня сбила машина, но уже после того, как я встретился с Иисусом Христом, как я стал верующим человеком, и это произошло следующим образом. Я просто шел, мне было 27 лет, я понимал, что... Я услышал такую информацию, что мужчины в Украине в среднем живут 50 лет. И это натолкнуло меня на размышления, я начал задумываться о том, сколько я тогда проживу. Если у меня останавливается сердце по ночам, если у меня постоянные проблемы с желудком, постоянные проблемы с памятью. Немощь такая накатывала на меня, слабость, что я просто не понимал, что со мной происходит. Я реально, смерть ходила за мной по пятам, скажем так. Вот. И я просто обратился к Богу, идя по улице. Я поднял э, взгляд в небо, смотрел между облаками и сказал, Господь, я верю, что я не родился, не произошло от амебы, не произошло от обезьяны. Я верю, что Ты меня сотворил. И я понимаю, что я не сотворен Тобой для того, чтобы умереть от водки, от наркотиков э, и просто прожить свою жизнь бесцельно. Я верю, что у Бога есть план на мою жизнь. Я попросил Его, чтобы Он открыл мне свою волю на мою жизнь, свой план, и я попросил помощи для того, чтобы ее исполнить. Это была вся моя молитва. Просто от сердца к сердцу. То есть, ты відкрытой шел по улице, начал говорить, и начал разговаривать с Богом. Тебе страх оставил цей? Э, моментально нет. Прошло где-то две недели, как я пришел в дом молитвы. Я угу. шел туда, я даже не знал, что это дом молитвы. Я просто позвонил знакомому человеку занять денег. Ну, так сделал Бог, это я сейчас понимаю. И он сказал мне адрес говорит, там такая-то, такая-то улица, каменный забор, приходи сюда. Когда я пришел к нему, мы разговаривали с ним. Вот. И у меня тогда болела голова, потому что я очередной раз три дня я гулял, в общем, и выпивал, как бы, и мне было плохо. И он предложил за меня помолиться. В церкви? На... Да. И на удивление я согласился. Я увидел надпись «Дом молитвы». Как-то раньше я стороной их обходил постоянно. Таких много сейчас людей обходят, видят дом да. молитвы. Да. Я думал, обходять. это секта. Я обходил молодых людей, которые с гитарами пели про Бога. Думаю, не ругаются матом, не... Ругают сама, там, не не пьют, не курят. Ну, с ними мне было неинтересно, в общем. А тут как-то, ну, видно, моя молитва к Богу, она действительно позволила мне туда зайти, и Бог меня вел, это я сейчас понимаю. Я зашел, и меня спросили, говорит, я буду за тебя молиться, если ты ответишь на два вопроса. Веришь, что Иисус Божий Сын? Я говорю, ну, верю. Мама мне в детстве говорила об этом. Веришь, что Он воскрес? Я говорю, ну, конечно, верю. Я слышал, что Иисус воскрес, воистину воскрес. А какую истину, я не понимал. Вот. И она говорит, женщина, ну, повторяй за мной. Это была жена пастора. Вот. И я повторил за мной, за, за ней молитву заняла у меня три минуты. Молитва покаяния, молитва спасения, кто как ее называет. И в чем была разница этой молитвы между теми молитвами, которые я возносил Богу каждый вечер? Когда я просил у Бога прощения за свої грехи, признавал себя грешным и говорив, що я не буду этого більше делать, виходив і делал це знову, тому що у мене не было сил протистояти греху. Молитва отличалась лишь тим, що я признал, Ісуса Господом і Спасителем і попросил Его войти в Моє серце. Коли ти попросив Бога жити в Твоєму серці, коли ти попросив світло прийти в ту темряву, в, в якій ти жив. Ти більше не займався, ти не викликав більше цих духів, цих спіритизмів, ти Знає більше не, не, не вникав в ту духовну культу, практику. Це все тобі досить було, цієї молитви, для того, щоб дійсно Бог прийшов в твоє життя і ти отримав звільнення. Я спочатку не зрозумів, що пройшло. Я вийшов із церкви і пішов домой. Я йду і не розумію, що зустрілось. Таке відчуття, що рюкзак з камнями. Просто я скинув його, знаєте, мені стало легше. Такое чувство, что меня вымыли изнутри. Я смотрю на эти облака, на это небо, на эти деревья, на этих людей, на этих животных совсем другими глазами. У меня появилась любовь в сердце, которой у меня не было до этого никогда. Я не понимал, что происходит. Я пришел домой, маме ничего не говорил, лег спать. Утром проснулся и удивился тому контрасту, знаете, тех мыслей в голове, которые тот мир и покой, который Бог мне дал, это сейчас я к нему привык. Сейчас привык жить в этом каждый день. Ты живешь в страсти. Да. А тогда, когда у тебя нет мыслей, где брать деньги, где брать жену, где брать машину, квартиру, как бы быть лучше, чем кто-то другой, я вздохнул легко впервые за 27 лет и пошел отдавать деньги, пошел отдавать долг. И э, этот человек говорит, друг мой, Володя, э, в церкви говорит: "У нас сейчас молитвенное служение". Хочешь, мы за тебя помолимся еще? Или зайдем, помолишься? И я, естественно, согласился, потому что молитва за три минуты так изменила мою жизнь. Думаю, почему бы не зайти на служение молитвенное? И во время молитвенного служения я увидел видение от Бога первый раз в своей жизни. Я увидел яркого, четкое видение маленького младенца в пеленах. Я понимал в этом видении, что Бог показывает мне меня. Это вообще изменило мое мышление, когда я понял, что Бог живой, что Он здесь, среди нас, на земле, Духом Святым. И остается только попросить Его войти в наше сердце, изменить нас изнутри, заполнить то, что я хотел заполнить какими-то э, духовными, демоническими практиками, вот эту пустоту внутри, мог заполнить только Бог. И мы так сотворены люди, что что бы мы ни делали в жизни, э, жена, дети, там, или муж, или деньги, машина, известность, она не заполнит этой пустоты изнутри. Скажи, после того, как автомобиль тебя сбил, ты мав травмы, Среди белого дня днем в обед в час дня на тротуаре меня сбила машина в спину на скорости 120 км в час. И я оказался в полной темноте. Я помнил всю свою жизнь. Я понимал, что я умер. Я понимал, что мое тело лежит изувеченное под забором. Я помнил всю свою жизнь. Каждый день своей жизни. То есть разум мой и память моя как сейчас. Она оставалась и там. Но я понял, что я попал во тьму внешнюю. Мне было очень страшно. Такого страха здесь на земле я не переживал ни разу. Это был духовный страх. И я понимал, что зловещие существа, вокруг меня их очень много. И я боялся, то, что они сейчас будут меня рвать и причинять мне боль. И я обратился к Господу. Я уже знал, что Он умер за мои грехи. Я уже знал Его лично. И я знал, что Он любит меня. И когда я обратился к нему, я попросил, говорю, «Господи, верни меня к жизни, дай мне жить, я хочу исполнить Твою волю». Потому что, будучи там, я понимал, что я попал во тьму внешнюю из-за того, что не исполнил призвание своего, предназначение на этой земле. И Бог вернул мою жизнь, и моя душа вошла из этой темноты как бы снизу. И когда я вошел в тело, врачи не могли меня держать четвером. Столько силы у меня было, когда Бог вдохнул меня от данного дыхания жизни. Я начал проповедовать, я начал свидетельствовать, что Иисус есть воскрешение, жизнь вечная. И потом уже, читая Библию, просто захлеб. Я ни одну книгу так не читал. Когда я читал Библию, я понимал, почему проблемы эти все были в моей жизни, эти все духовные законы Божьи, как они работают в вечности, как они всегда будут работать, сколько будет земля существовать и жизнь на этой земле. И когда я читал, что Иисус говорит, верующий в меня, даже если умрет, а А um, я... ти можеш зараз сказати людям, дивлячись на ту камеру, які сьогодні так само бігають до різних бабок, гадалок, екстрасенсів зі своїми проблемами для того, щоб її вирішить, що тикуди можеш їм дати пораду? Всім таким людям я хочу посоветувати, щоб ви виіскали Бога. тому що эту пустоту внутри може заповнити только Дух Святой. І Він дуже сильно нас любить, Он віддав Сина Своего. Господа нашего Иисуса Христа в жертву за нас, на крест, чтобы Он пролил свою святую кровь, которая омывает нас, очищает от всякого греха, исцеляет всякую болезнь, освобождает от всякого нечистого духа, от всякой зависимости. И в Библии написано, что кто верит сердцем и исповедует устами Иисуса Господом, тот спасется. Обратитесь просто к Богу, ищите Его, Он рядом с нами, Он ближе, чем мы думаем, на расстоянии дыхания. И Просто признайте его своим Господом и Спасителем, попросите его войти в ваш Дух, возродить ваш Дух, наполнить вас Духом Святым, изменить вас изнутри и дать вам силу противостоять всякому греху, дать вам полную свободу, дать вам полное исцеление. Слава Богу, у нас в городе есть много евангельских церквей, много людей, которые говорят о живом Боге, которые проповедуют Божье Слово. И обратитесь к Богу, чтобы Он вел вас туда, где Он хочет вас видеть, где Он сможет открыть вам свою истину в Слове Своем, где Он сможет вам дать будущность и надежду, где Он сможет дать вам вечность, потому что только получив ее лично, мы можем быть уверены на 100% в том, что Бог живой, в том, что Он нас любит, и в том, что мы спасены по Его благодати, милости и любви. якую Игорю за сместовную разговор. Хочу сказать, что спиритизм и викликання нечистых духов – Мертвих, звернення до екстрасенсів, до різних бабок, святе письмо засуджує і говорить, що це є гріх та беззаконня. Тому наслідки цього бувають жахливі. Тому вам потрібно звернутися, як говорив Ігор, до Біблії, до церкви і самому в молитві до Бога попросити, щоб допоміг вам. І ви отримаєте ту відповідь від Бога, яку отримав від Ігор, і має сьогодні цю свободу, не живе в страсі, в сумнівах. А впевнено дивиться в своє майбутнє. Повертайтесь до віковічних основ, які Бог заклав для всесвіту, для того, щоб вам жити вільно. Дякую до зустрічі.